Психосоматика, проблемы с кожей. Уважаемые подписчики, отвечаю на ваши вопросы, которые вы задаете мне в директ Инстаграм. Напоминаю вам, что меня зовут Олег Юрьевич Сумарин, я эксперт медикаментозного лечения вегетососудистой дистонии, неврозов и депрессии. Значительная часть моих клиентов – это люди с дисфункциональными партнерскими отношениями. Соответственно, вы можете получить мою консультацию, мою помощь онлайн и офлайн, то есть придя ко мне на прием непосредственно в кабинет. Итак, сообщение подписчицы. С точки зрения проявления психосоматики, что означают покашливания? И что может означать трещины на пальцах? Трескается кожа на руке, если понервничаешь. Что такое психосоматика? Я обычно это объясняю следующим образом. Психос – это разум, сомос, тело. То есть, что такое психосоматика? Это проблемы со здоровьем, проблемы с организмом, проблемы с телом, которые возникают из определенного восприятия вас и того, что происходит вовне. Чаще всего специалисты оперируют конверсионной моделью, то есть модели переноса. Есть какая-то стрессовая ситуация, которая для вас не разрешается, и тогда срабатывает следующий механизм. Пусть лучше страдает тело. Почему? Потому что когда у вас, как я обычно говорю, отнимаются руки, ноги, вам уже не до внешних каких-то обстоятельств. Вам бы самому или самой остаться сохранным, живым. Далее, смотрите, еще с точки зрения психосоматики. Считается в классике, что, вот допустим, проблема, которая провоцирует или воспроизводит, запускает в этот механизм отреагирования на уровне тела, на уровне организма от того, что вас беспокоит. Как это происходит? То есть, допустим, мы берем впервые появившиеся симптомы, отнимаем 3 года назад и изучаем то, что там происходит. То есть, считается, что проблема, которая запускает вот эти все процессы, располагается где-то за 3 года до начала возникновения первых симптомов. Но это небольшая была теория. А сейчас перейдем с вами к разбору. Что такое кашель, что такое покашливание, что такое пальцы, что такое проблемы с кожей. Дам немножечко информацию для вас, уважаемые подписчики, чтобы вы подумали о том, что с вами происходит. Первое. Я использую книжку Лиз Бурбо «Твое тело говорит». Простейшая книга, то есть она даже не для специалистов, психологов, а для обывателей может быть использована. Но мне нравится, что здесь более чем простым языком объясняется то, что происходит с нами, как реагирует наше тело, чем обуславливаются, какими причинами внутренними, психологическими объясняются те или иные проблемы, те или иные заболевания. Итак, кашель. Очень часто без видимых причин возникает у людей, которые легко раздражаются. У таких людей очень сильно развит внутренний критик. Такие люди очень часто нетерпимы по отношению к самим себе. То есть они постоянно обвиняют себя в чем-то, там, критикуют и так далее. Ну, иными словами, можно сказать, что в таких людях в значительной степени присутствует внутренний критический родитель. Опять же, мы возвращаемся к нашему детству, когда папа, мама, кто-то из них, может быть, бабушки, дедушки, критиковали вот этого ребенка, ребенок вырастает, появляется кашель и так далее, потому что в этот внутренний критический родитель, он так и остается во внутреннем психологическом пространстве человека, говоря ему, что этот человек что-то делает не так. Вот ментальная блокировка. Что пишет автор? Каждый раз, когда у тебя без видимой причины начинается кашель, постарайся остановиться и проанализировать то, что творится у тебя в голове. Твои мысли сменяют друг друга автоматически и так быстро, что ты даже не успеваешь заметить, как то и дело критикуешь себя. Эта критика мешает тебе жить полной жизнью так, как тебе хочется. Ты не такой, каким себе кажется. Ты гораздо лучше. Запомни это. Осознав внутреннее раздражение, стань более терпимым по отношению к себе.
Вот что касается кашля. Ну, я бы еще добавил, что если есть проблемы на уровне горла, кашлем и так далее, все-таки горло это центр коммуникации. То есть очень часто человек, который кашляет, я сейчас закашлял, потому что надавил, очень часто такой человек может сдерживать, то есть он не высказывает до конца то, что с ним происходит. То есть он какие-то вещи аккумулирует в себе, не давая им выхода наружу, в том числе и чувства. Дальше поехали. Что касается кожи. Вы пишете, что трескается кожа на руках и так далее. Ну, во-первых, пальцы. С точки зрения психосоматики, опять же. Так как пальцы обеспечивают точность наших действий, проблема с одним или несколькими пальцами говорит о том, что стремление человека к точности не имеет разумной основы. Это не значит, что ему не следует уделять внимание деталям. Скорее всего, ему следует сделать это несколько иным образом. Проблемы могут проявляться, когда человек пальцами ломает, волнуется, беспокоится, бьет себя по пальцам, упрекает себя в каком-то поступке или винит себя в том, что не пошевелился и пальцем. И не пошевелил и пальцем, упрекает себя в лени и равнодушии. Каждый палец имеет свое метафорическое значение. То есть, в зависимости от того, какие пальцы повреждаются, где кожа трескается и так далее, это наполнено определенным смыслом. Но еще руки – это способность наша не просто брать, но еще и давать. То есть, нужно смотреть, опять же, какая рука, на какой руке больше вот этих повреждений возникает. Вот таким образом. Что касается кожи. Кожа защищает тело, обеспечивает его постоянный контакт с окружающим миром. Основные проблемы, связанные с кожей, соответственно, могут объясняться способностью человека оценить себя перед лицом окружающего мира. Будучи оболочкой тела, кожа отражает то, что человек думает о себе. Тому, кто хочет узнать, что он на самом деле думает о себе, достаточно описать свою кожу. Например, нежная кожа означает «я считаю себя нежным». Если кожа сухая, значит значит я достаточно сдержанный, эмоционально сухой человек и так далее. Любая проблема с кожей говорит о том, что человек стыдится самого себя. Он придает слишком большое значение тому, что о нем думают другие. Он не позволяет себе быть самим собой и слишком охотно себя отвергает. Его внутренняя цельность легко нарушается даже слабым воздействием извне. Такой человек очень чувствителен к тому, что происходит вокруг него. Слишком легко позволяет другим задеть его за живое и не может полюбить себя таким, какой он есть. И так далее. Ну, то есть, в принципе, обратите внимание, у вас, уважаемые подписчицы, что кашель, что пальцы, что кожные покровы говорят об одном. Конечно, здесь достаточно внутренних проблем психологических, которые нужно проработать. Это прежде всего принятие себя, умение одобрять, поддерживать себя, ощущение защищенности в этой жизни. Вот на что нужно обратить внимание. Поэтому, если вам интересна эта тема, находите специалиста и увеличиваете уверенность в себе или увеличиваете внутреннее спокойствие и так далее. И тогда за этим последуют все остальные аспекты, которые стоит откорректировать. Я надеюсь, что я подробно ответил на ваш вопрос. Еще раз огромное каждому из вас за доверие мне как специалисту. Напоминаю, что оказываю помощь, консультирую очно, когда вы напротив меня здесь, и онлайн. Если есть какие-то вопросы, обязательно пишите мне в директ Инстаграм, описывайте свою ситуацию, дам обратную связь, потому что с вами происходит. Всем хорошего дня, хорошего настроения. Сегодня у нас была суббота. Я очень качественно проработал группой, ну и теперь, соответственно, могу позволить себе немножечко отдохнуть. Хороших всем выходных.